вечернем платье. Так что, дорогие друзья, я надеюсь, что сейчас будет просто шквал аплодисментов, потому что мы будем приглашать тех самых уже полюбившихся вам 22 самых красивых студентки города Житомира в вечерних платьях на сцене драмтеатра конкурса «Студмисс Житомир-2014». Аплодируем! Мужчины в зале совсем дрожащими руками и пропавшими голосами сидят и просто хлопают ресницами. Мужчины, давайте-ка покажите, что вы есть в зале, ай! еще раз напомним номер 22 перед вашими глазами Анна Буд Житомирский национальный агроэкологический университет Наталья Лисогурская, номер 21. Номер 20, Ирина Калаин. Номер 19. Маргарита Кучерук. Номер 18. Евгения Беловская. Мне кажется, любая из них подошла бы на роль подруги Джеймса Бонда. Номер 17. Даня Кравчук. Номер 16. Наталья Добрун. Номер 12. Виктория Фисюк. Номер 14. Анастасия Шлабак. Номер 13. Анастасия Кучер. Номер 12. Алена Яскевич. Номер одиннадцать. Кристина Мануйлова. Честный под номер пять это Анна Шамрай. <плодисменты> номер четыре. Ольга Касьян. <плодисменты> номер три. Дарья Руцковская. под номером два Екатерина Кельницкая. И номер один Владислава Скрол аплодисментов! Правой, поверьте, мне крайне нужна ваша поддержка. Но, как я и говорил, что если мы проводили конкурс талантов до сегодняшнего вечера, если мы устроили спортивные старты также до сегодняшнего вечера, мы, естественно, не обошли стороной и интеллектуальные состязания наших... Конкурсантах. Поверьте, мы также проводили и, в общем-то, интеллектуальный отбор. И сразу же скажу, что у нас уже есть победительница нашего интеллектуального конкурса. Это участница под номером 9 Снежана Проценко. Друзья, давайте им поаплодируем. Снежана ответила на вопрос: как спят дельфины. Все знают, ну точнее, можно спросить у Снежаны, если вы не знаете, что спят, они поочередно закрывая глаза.